Нет. Не надо. Только надо. Садись и не вставай. Наш злой каравай рот не развивай. Это Красти Краб? Нет! Это Патрик! Я не Красти Краб! Ты была лесбиянкой? В то время. Я сошла с ума. Ах, какое блаженство, знать, что я совершенство, знать, что я идеал. Я убью тебя. Буду душить тебя голыми руками, пока не сдохнешь. Я сошла с ума. Какая досада. Извини, что так с твоим дилдо. Деловые расходы. Я тебе возмещу. Чепмен, ты отмороженная. Со мной шутки плохи. Пусть знают. Ух, я такая боевая. Веселимся все вместе! Детская народная песня! Хоп! Утонёк! Моя мама умерла. Нужно устраивать похороны, потому что больше некому. Ясно. Сможешь забронировать нам 2 места на сегодня? Я не могу поехать с тобой. Что? Мне жаль твою маму. Но это ничего не меняет. Все равно уходишь? Сейчас? Моя мама только что умерла. Ну ты и сволочь. Друг в беде не просит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Сердцем рыжим, рыжим быть, это ж просто беда. Рыжим быть не порок, но судьбою ты обижен на
навсегда, навсегда, навсегда. Никто меня не полюбит. Я люблю. Люблю или ненавижу, ведь ты мой наполовину. Опять буду делать вид, что я тебя не жду. Тебе нравится, да? Да. Лижешь и лижешь, любишь арахисовое масло, правда? Нравится тебе лизать. Давай, лежи, лежи. Объедини мои мечты. Не реви. Не реви. Или ты ревешь, или я реву? Я реву. А я не реву. Не реви. Ну, кто тебе сказал, кто придумал, что тебя я не люблю? Я каждый жест, каждый взгляд твой в душе берегу. Твой голос в сердце моем звучит, звеня, нет никогда.